На веранде. Ну, это почти, так сказать, почти поется. На веранде дома деревянного, от зимы еще не отошедшего, я слоняюсь сам не хуже пьяного, грузного шмеля, едва нашедшего выход из норы, где зима горами дожидались мы тепла насущного и поющей Пасхи над соборами, и замены тощего на тучного, на веранде с светом перекрещенной, с шевелением сора прошлогоднего, с кучей дров, с извилистой трещиной на стекле, с остатками исподнего, в банной шайке с ветхими растениями, на стекле в кувшине мне подаренном, я торчу и глупо, и растерянно, как теленок, посереть проталины. На веранде сквозняками обжитой, с верстаком, со стружкой почернелою, с кирпичом корчагинского обжига, из него тандыр, быть может, сделаю. И с рыбачьей снастью, что по осени на гвоздях повисло неразобрано, я опять ворон считаю досями и плюю на все четыре стороны. На веранде верю я на родине, где за огородами околица, где лишь самородной боли отдано все, что окликается и молится, где еще побуду я непризванный, непрощенный пленник мира данного братом, человеком, а не призраком на веранде дома.